Я, думаю, вот, не, не, а, я а, думаю, что не, я как бы не. Ну, а отношение ну, этого ну, человека простите. к острос. А, да, а поэтому правильно. каким каким образом, каким образом мы у себя в группе? пытаемся сейчас решить этот вопрос и хотим его на общее. Вы не знаете, кто я, вы не знаете, что я. Может быть, я не умею играть, я не умею разговаривать. Какое право я имею сейчас находиться в Министерстве культуры, входить в ассамблею, все самоустановки, все прекрасно, но это не порядок, так не должно быть. Мы, у нас должна быть а, люстрация, ну, люстрация, изначальный отбор и тендер Поэтому, а О чем я? О чем я хочу сказать? Нет. Дослушайте да меня, я, возможно, много говорю, но я по делу говорю. Мы предложили создать, во-первых, базу нашего отдела, элементарно, биография, что ты сделал, кто. Извините, образование хорошо, образование сейчас можно... А сказать, судьи но кто? Тем не менее. А судьи кто? Абсолютно правильно. Мы создаем базу отдела. И мы создаем элементарные, обыкновенные науки. Вы ну, мы можете надеемся, будем объединяться, цифровой фотоаппарат, видеоролик. Для чего? Для того, чтобы не просто мы с вами друг друга уважали и понимали, какие здесь замечательные и имеющие право голоса люди, а не чиновники, которые только умеют перебирать бумажки. Я предлагаю это сделать для ассамблеи сейчас. Для того, чтобы каждый знал, э, извините, вот Ларису я увидела на грамматиком тут же почитала, хорошо. А для остальных людей, для нашего мира, я имею в виду Украину, мы должны быть авторитетами, а не только в кругу ограниченных людей. <как> Поэтому э, концепция очень простая. Кто мы, что мы сделали за свою жизнь, что нам дает право сейчас здесь что-то делать. Я не говорю о цензуре, услышьте меня, пожалуйста, правильно. Я говорю о некой саморекламе я говорю о некой рекламе и продвижении культуры. И именно эту проблему я считаю одной из основных за эти 23 года, потому что что-то действительно ценное и важное настоящее у нас в Украине не рекламировалось, не популяризовалось, не поширивалось. Вот это я хочу донести. Вот этим мы сейчас хотим заняться и хотим призвать к этому всю ассамблею, принять это, возможно, как идею, обсудить. И последний момент. Сегодня на Фейсбуке, э, на Фейсбуке, кто читал абсолютно, практически там 0-0, как наш меморандум, и интервью дал э, потрясающий премьер мировых театров э, оперы и балета Денис Матвиенко. А если, э, ну, это очень известный э, классический танцор, грубо говоря, который работал в нашей опере, который чиновники от него оттуда и жили. О чем речь? Он практически полностью цитирует наш меморандум и про меценатство, и про то, и про все. Я считаю наше глубокое убеждение, потому что здесь люди в копии ряд что таких брендов ассамблея должна к себе притягивать как магнит и подключать их для совместной работы. Я это тоже прошу принять как идею. Мы со своей стороны, опять же, в своей группе подтягиваем известных музыкантов, промоутеров привлекаем для того, чтобы наши действия имели резонанс, для того, чтобы это не закончилось в этом подвале, никому не нужно. Ну и отсюда понятно уже дальнейшие вопросы про то, кто мы и что мы, какие у нас права, и когда мы назовемся как-нибудь, чтобы это не закончилось просто подписью меморандума с министром, и мы пойдем дальше мечтать. Спасибо, извините, что долго. Я, друг, а, давайте же, в ответ, в ответ сразу несколько ремарок. Да? по порядку, вот вы говорили, касательно порядков, которые устанавливает Ассамблея АДКУ. Да? Мы постановили вчера, что на сегодняшнее собрание приходит

ну, я прошу Дима, прощения. Давайте каждый будет говорить и каждый будет слушать то, что говорит человек. Вы сказали по поводу мы никого не знаем. Вот я, например, музыканты тоже никого не знаю, потому что я не занимаюсь музыкой. У вас собирается группа, вы делегуете это представники в своих. Также и фотография делегует своих представителей, да. То есть, ну, вопрос второй, что группа пока слабая еще, да, ну, то есть, и может какие-то группы не представлены. Ну, ассамблея. Извините, ассамблея, вы говорите, какие-то заслуги и какие-то... То есть расслались фотографам, если они сюда не захотели прийти, если они хотят фотографировать, то как бы вы понимаете, но если группа здесь собирается, концепция какая ассамблея, э, продукт инициатива. инициатива, то есть, то ну, будем надеяться, что будут приходить люди еще более, как бы, которые могут сказать больше. Ну а какой же, извините, проходной двор? Ну я, например, мне 40 лет, я с 14 лет занимаюсь фотографией. Я работаю частным образом, и вы мне говорите о том, что я Да не, не, не в этом <пишутся>, с... <я, пишутся> <я, я, пишутся> <нет>, Если я не, если я не работал <пишутся> в Советском <пишутся> Союзе, если я не работал <пишутся> в Штат, <пишутся> что, на государственных должностях, то извините, пожалуйста. Я просто хочу сказать вам, что эта ассамблея есть территорией Майдана. І вибачте, якщо ви прийдете на Майдан, і будете запитувати людей, які в них права тут стояти, що вони зробили в тут стояти, і так далі, то я думаю, що людей. Ми це дуже прийняли. Але є кожна... непорозуміння. Я досить гарну ідею почула щодо того, що. Якщо е, е, хтось входить е, певно, ну, в певну в робочу групу, то має надати своє доступне кожному резюме, яким може з яким ти можеш знайомитися. Хто ти є? Ну це нормально, як на мене, нічого в робочу групу. Відповідальну частину відповідальні. Ви не бояться. Ви сьогодні підтримуєте партію. Ви не бояться. Чого того бояться? Давайте не бояться. Я вважаю, що мені дуже подобається прийняття асамблеї з Майданом, тому що на Майдані стоять люди. Це народом України, а тут є професійна ситуація. Професійно, розумієте? Тут є різниця. Я могу сказать, или мы будем перекликивать Давайте по правилам. Ребята, я считаю, что представители от группы, на самом деле функция этого человека донести информацию, которую обработали компетентные люди. И вы в контексте поймите, о чем мы говорили, что у нас было пожелание, так как мы это делаем в своих группах, мы сейчас в группу привлекаем компетентных специалистов, которые могут помочь нам сформировать ту информацию, которую мы выносим на ассамблею. Личность того человека, который ее доносит, вообще стерта, точно так же, как личность министра, он просто вот исполнительное вот лицо. Вот. Давайте вот. это сразу себе определим. Но когда э, выходят говорить люди, и у них не собрана подготовленная информация, и у них кто-то говорит, что эти изменения нужны, кто-то не нужны, вы соберите сначала статистику обычно. Либо проводите мозговой штурм в группах на Фейсбуке, чтобы люди вам, которые уже 20 лет, 30 лет, в искусстве порекомендовали, как это быстрее продвинуть, как они видят это внедрение. И здесь уже вопрос инициативы. Кто захочет, не захочет. Давайте, давайте, просто оставим это все под ответственность рабочих групп, потому что ассамблея – это не только набор рабочих групп, но а приходят и другие люди тоже, которые не работают в группах. Если вы хотите у себя...